Слава Богу, дорога церква. Добрий ранок, слава Ісусу. Всі привітання, які можна. Вітаємо тих, хто нас дивиться онлайн. На всіх мовах не будемо вітати вас. Але вітання від нашої церкви, вашої церкви вам. Ми благодарні Богу за те, що Він дав нам життя, дав нам здоров'я, дав нам. транспорт, дал нам общественный транспорт для того, чтобы мы были здесь. Аминь. Бог дал все для того, чтобы мы были здесь и славили Его. Место Писания. Первое Фессалоникийцам, Чесалунян, 5.18. Пожалуйста. Подяку складайте. Благодарите за все. За все. Это за что? За все. За что вы благодарили? Не стесняйтесь отвечать, я вас буду спрашивать несколько вопросов. За что вы благодарили в последний раз? И когда? За сегодня, то, что Бог дал сегодня, и за какое-то действие или вещь. Аминь, аминь за то, что проснулись. Ну, я вижу, что вы проснулись. Вы здесь. А легко ли благодарить за трудности? Треба? Ну, Библия, говорит Бог, говорит треба. Нелегко, да? Знаете, если бы я вам начал рассказывать все свои трудности, вы бы достали платочки и там вытирали б слезы можно было бы, знаете, сделать, попросить пастора, давайте мы сделаем такое собрание, чтобы мы по очереди выходили и рассказывали все свои проблемы, да? Выплакались бы, посочувствовали друг другу, а толку? Знаете, мы собрались в присутствии всемогущего Бога. Я, например, вот когда мой из души, знаете, кроме того, что еще мочалка, и делаю еще что я делаю. Секрет такой личный расскажу. Я говорю каждый раз Богу спасибо тебе за холодную и горячую воду. Каждый раз, знаете, когда я иду по улице и смотрю магазины есть, да, продуктовые разные, но в основном продуктовые. Знаете, что я делаю? Я говорю, Боже, спасибо тебе за этот магазин, в котором я могу купить еду. Вы так делаете? Если не делаете, начинайте делать. Знаете, там продаются разные продукты. Есть продукты, которых я их не люблю, но я их могу купить. Там авокадо, например, я не люблю, но я могу купить и попробовать. Такие продукты, которых мы, может быть, никогда в жизни не видели. Благодарите за это. Когда вы получаете зарплату или там какие-то заработали деньги, что вы делаете? Вы можете так посчитать и сказать, Боже, дай моим братьям и сестрам больше, чем мне. Пробовали так делать? Или садитесь в машину и говорите, Боже, дай моим братьям и сестрам лучшую машину, чтобы они приезжали на собрание и привозили соседей. Кто так делает? Поднимите руку. Начинайте так делать. Мы же, ну, благодарить должны быть. Если благодарим, Бог нам дает мудрость и возможность для того, чтобы мы учили других, как надо делать, призываем других делать так. Знаете, мы собрались пред лицом всемогущего Бога. И мы не собрались рассказывать трудности. Мы собрались для того, чтобы рассказывать друг другу о том, какой Бог всемогущий. Аминь. Он всемогущий? Сильный. Сильный ли Бог в нашей жизни? Или чудный, или милующий? благословляющий, исцеляющий, укрепляющий. У каждого из нас разные проблемы, физические, духовные. И Бог на все эти нужды отвечает по нашей вере. Я перед этим спросил, или за все нужно благодарить, вы ответили да. А можно ли благодарить за войну? какое домашнее задание, подумайте, не спешите отвечать. У нас есть образец Иов. Перечитайте книгу. Там есть ответ. Я вас всех призываю, чтобы мы поднялись на ноги и поблагодарили Бога за все, что мы имеем сегодня на данную минуту. Мы имеем все для для того, чтобы была благодарность Ему. Бог дал нам все для того, чтобы мы возносили Ему славу. Аминь. И во время пения, если вы не знаете песни, просто благодарите в молитве. Не нужно ждать конца песни. Если у вас голос или горло болит, просто молитесь и благодарите. Это будет слава нашему всемогущему Богу. Аминь. Дорогой Отец, мы благодарны за то, что мы здесь, на этом месте, за то, что Ты дал нам все для тела, для души, для духа, Твою силу укрепил каждого из нас, дал нам здоровье, за то, что мы пришли и славили, рассказывали о Твоих чудных делах. Ты знаешь людей, у которых сейчас проблемы, и эти проблемы больше занимают место в их разуме, чем Ты. Пожалуйста, коснись их и исцели. Благослови для того, чтобы они с благодарностью Тебе говорили, возносили Тебе славу. Благослови нас быть похожими на Тебя, для того, чтобы Твое имя прославлялось в нашей жизни и распространялось по всему городу, по всей области, по всей стране. Смилуйся над нами, дай нам Твоей веры укрепи. Благослови это собрание, благослови каждое слово, которое будет говориться во славу твою. Да будет тебе слава, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.